Настюш, а мы куда идем? Кису кормить. Кисок идем кормить? Да. Пойдем. Пойдем. Пойдет ребята. Где киса? Мам, высоко, Смотри, как здорово. Киса спит, да? высоко. Чашечки для кисок, да? Смотри, Настюш. Видишь, как много. Надо высыпаем. Сейчас насыпем. Правила поведения в сквере. Получилось? Давай вот здесь пакетики оставим. Кисы захотят кушать, их кто-нибудь покормит, да? Пойдемте, ладно, пошли, Настен.